Kniga Iova. Это перед Псалтири. 5 глава, 20 стиха по 27. 20 стиха. Книга Иова. После 26-27. Во время голода избави тебя от смерти, и на войне от руки меча. От бича языка укроешь себя, и не убоишься опустошения, когда она придет. Опустошению и голоду посмеешься, и зверей земли не убоишься, ибо с камнями полевыми у тебя союз, и звери полевые в мире с тобой. И узнаешь, что шатер твой в безопасности, и будешь смотреть за собой, за домом твоим, и не согрешишь. И увидишь, что семя твое многочисленно, и отрасли твои, как трава на земле. Войдешь в гроб в зрелости, как укладываются снопы пшеницы в свое время. Вот что мы дознали, так она и есть. Выслушай это и забыть для себя. Я проповедую сегодня на теме Бог делает тебя смеяться над опустошением. Бог делает тебя смеяться над опустошением твоей жизни. Бог сделает тебя и делает тебя смеяться над опустошением. Братья и сестры, опустошение есть разрушение, уничтожение. Библия говорит нам, Евангелие от Иоанна 10:10, что вор, то есть дьявол, приходит, чтобы украсть, убить и погубить, или и разрушать. Дьявол есть в этом мире. Кто скажет, что нету дьявола, и нету Бога, нету черта, это самый глупый человек на земном шаре. Даже если он академик или он профессор. Неважно, какие клички, с какими кличками он ходит. Он, извините за такое слово, он, если честно, дурак. Если человек говорит, что нету черта, нету Бога, он законченный человек. Реальность заключается в том, что есть дьявол, от которого нужно остерегаться. И есть Бог, кому нужно поклоняться. И дьявол, Библия говорит нам, что у него есть цель и задачи, которые он ставит перед собой всякое время, когда он стучит двери любого человека, когда он приходит в жизнь любого человека. Дьявол приходит, чтобы украсть твой мир, украсть твое здоровье, украсть твою радость, убить твою семью, убить твое счастье, убить твоих детей и погубить или разрушать. Вот, что дьявол делает. И поскольку мы еще ходим на этой земле, мы открыты нападками сатаны. Любое время, если мы дадим ему возможность, он может нападать на нас. И он всегда ищет возможности, чтобы что-то украсть у нас, чтобы что-то погубить в нас, чтобы что-то разрушать, опустошить нас. Но, когда мы читаем Библию, мы видим Бога, который за нас. Когда мы читаем Библию, мы видим Бога, который смеется над опустошением. Когда мы читаем Библию, мы видим Бога, который презирает нападки сатаны. Бог, который презирает сатану. Бог, который презирает его опустошение, его разрушение, его задачи, его самые худшие вещи, которые он может делать. Бог, он не испугается от сатаны, от его опустошения и разрушения. Бог, он не убегает от сатаны, от его разрушения и опустошения. Бог, Библия говорит нам, смеется над опустошением сатаны, над угрозой сатаны и над разрушением его. Над его угрозой разрушать. И сегодня мы хотим знать и этого Бога так близко, так сильно знать нашего Бога, так близко приближаться к Нему, чтобы мы могли также смеяться над опустошением.
Zes Biblia говорит, что ты будешь знать Бога. Ты будешь утвердиться Богом. И будешь смеяться над опустошением твоим. Ты можешь дойти до такой уровня веры. Ты можешь дойти до такого хождения с Богом, что не важно будет, что дьявол делает против тебя. И не важно, и не будет иметь значение, какие попытки он делает, чтобы разрушить или уничтожить тебя. Бог даст тебе такую силу. Бог даст тебе такую мощь. Бог даст тебе такое осознание, такую веру, чтобы смеяться над опустошением сатаны. И я хочу, чтобы мы дошли до такого уровня. Я хочу, чтобы мы дошли до такого степени, до такого стандарта, до такого времени, когда большинство людей из нашей церкви не будут плакать от того, что дьявол делает. Мы не будем смеяться, не будем напугаться от того, что дьявол делает. Но будем смотреть на сатану и на то, что он пытается делать. Он украл, допустим, дьявол украл мою машину. Я не прихожу, дьявол украл мою машину. Дьявол, ты думаешь, ты украл эту машину? Посмотришь. Смеяться над этим. Почему? Потому что я знал своего Бога. Но мало сегодня ты можешь смотреть на сатану в глазу и смеяться над его опустошением. Мало кто может. И не просто это делать. Сможет смеяться над опустошением сатаны люди, которые действительно близки к Богу. Люди, которые уже достигли определенного познания Господу. Но после этой проповеди сегодня я бы хотел, и я молюсь, что вы займите ваше место в Боге. Что вы укоренитесь во Христе Иисусе. Что вы, ваши глаза откроются к Его обетованию и к Его слову, Его относительно вас. И вы займите достойное место в Бога. Настолько крепко, чтобы смеяться сатаны в глаза. И чтобы я над его опустошением смеяться, и чтобы презирать его угрозу. Библия говорит нам об этом. Здесь мы читали сегодня, это 20 стих. Иов, 5 глава. Во время голода избави тебя от смерти. Когда мы знаем нашего Бога, я хочу, чтобы вы это слово взяли себе сегодня. Возможно, у тебя тоже есть голод какой-то сегодня. Голод за общение с людьми. Голод за материальный голод. Может быть, ты не голодаешь как такой физически, ты не умираешь от голода еще. Но голод от того, что не хватает чего-то. Не достает что-то. Материальный голод. Или голод духовный. У тебя все есть материальное. Но духовно душа твоя никакая. Может быть, у тебя голод в семейном плане. У всех других людей счастье. У всех остальных людей радость. А у тебя в духовном плане, в семейном плане голод. Прямо. Такое. И голод твоих отношений с людьми. Ты не можешь найти себе место нигде. Ты не находишь себе место. Голод может в твоих отношениях с начальниками твоими. Голод в твоим отношениях с миром. Слушай, голод ведет всегда к смерти. Вы видели, что когда люди не кушают, долгое время, они голодают, да. И ничего есть. Что в результате будет? Они умрут. Вы слышали об Африке? Есть такая страна там, как Эфиопия, Сомали и так далее. Это потому что там такая погода у них бывает засуха. И когда засуха, нету дождей по год, по 2-3, все уничтожается. И люди нечего кушать. И они начинают умирать, потому что они не кушали долгое время. Люди умирают от голода. Голод всегда доводит до смерти. Если у тебя есть голод в семье, в семейном плане, в семейных отношениях, у тебя голод, это голод может довести до смерти. Недостаточного общения с мужем, недостаточной любви, недостаточного такого мира и взаимопонимания в семье может довести до смерти этой семьи, распада семьи. Но Библия говорит, что ты можешь стоять в Боге.
взять свое обетование в Боге. И говорит, написано, в 20 стихе, во время голода избавит меня от смерти Господь. Поэтому, Господь, я чувствую голод духовный. Господь, я стою на то, что я не умру в этом голоде. Я избавлюсь. Господь говорит, Он избавит меня от голода. Поэтому, Господь, именем Иисуса, я остаюсь, оставляю мое избавление. Ты сказал, ты избавишь меня. И это не имеет значения, сколько умирают после тебя. Может быть, остальные умирают от голода. Но Бог говорит, ты можешь стоять на это, что Бог сказал, Он избавит меня от голода. Я стою на это, именем Иисуса, а избавление ожидают не смерти. И Он избавит тебя от смерти. Может быть, у тебя есть голод, именно твое семейное отношение. Ты можешь стоять между смертью и твоей семьи. И говорит, во имя Иисуса Христа не будет смерти этой семьи. Потому что написано, Бог избавит меня от смерти, от голода. Это голод у нас есть недостатка любви, недостатка общения, но я стою против смерти. Именем Иисуса я принимаю свое избавление, пассия. Бог говорит, что избавит тебя. Господь, ты обещал меня избавить, и я принимаю избавление, не смерти. Вы слушаете меня? Читайте дальше. Написано, и на войне Он тебя избавит от руки меча. Кто-то скажет, это ко мне не относится, слава Богу, Украина не на войне. Но войны ходят возле нас каждый день. Мы участвуем в войны различные. Война на работе, война с соседами, война на улице. Войны различные бывают. Не только эти, когда насраны. Бывают войны между человеком и другим человеком. Но кто из вас знает, что на войне меч разрушает, убивает или ранит? Ты можешь, я не могу тебя гарантировать, что у тебя не будет войны в этом твоей жизни. Обязательно будет столкновение, несогласие между тобой и твоим неверующим миром. Между тобой и твоим неверующим мужем. Между тобой и твоей неверующей женой. Между тобой и твоим неверующим окружающим. Между тобой и злым миром. Между тобой и сатаной. То есть у тебя всегда будут какие-то сражения, какие-то войны. Но что тебе делать? Где тебе спрятаться? Где тебе получить безопасность? Где тебе охраняться в войнах жизненных? Как тебя избежать ранений и смерти? Это взять такое слово Божье. И сказать, Господь, ты написал здесь, посмотри. Это твое слово. Что от войны ты избавишь меня от меча. На английском написано, ты избавишь меня от силы меча. Даже если меч попадет во мне, у него не будет силы, чтобы меня ранить. Даже если меч меня ударит мечом, у него не будет силы, чтобы пронизывать меня. Ты можешь стоять на это, что в этой войне с моим начальником. Господь, я стою на то, что их мечи не будут иметь власть надо мной. Их мечи не проникнут во мне. Их разрушительные оружия не будут успешны против меня. Бог говорит это тебе. Твоя обязанность взять и применять это твою жизнь. Бог это написал не просто для галочки. Не просто для того, чтобы просто была там литература или произведение. Но чтобы ты мог говорить, Господь, любой войне, через которую я прохожу в моей жизни, меня ждет избавление. Я не буду раненый во имя Иисуса. И я не буду убит. Ни духовно, ни материально. Может быть, ты бизнесмен. Войны против твоего бизнеса. Войны против твоего дела. Ты можешь стоять между тобой, между твоим бизнесом и этим мечом дьявола, и мечом врага. И говорит во имя Иисуса. Может быть, они делают такие наезды, получается, в последнее время. Налоговые наезд, кто еще там? Налоговые милиции, рэкет. Ты можешь стать между тобой и налоговые милиции. И всякими, говорит, во имя Иисуса, Библия говорит. На войне
И в войне Бог избавит меня от меча врага. Махала, Мусоя, Махала, Махая, Малая. Поэтому в этой войне я именем Иисуса стою против разрушений, стою против ранений, стою во имя Иисуса против убийства, против уничтожения моего бизнеса, моей семьи, моей жизни. Во имя Иисуса Христа написано, избавит меня. И я жду избавления и принимаю твое избавление, Господь. И Псалом 90. Мы вернемся к Иову, не закройте. Но давайте быстренько откроем Псалом 90. 7 и 8 стихи. Написано, падут подле тебя 1000, и 10 000 одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь ушами твоими и видеть возмездие нечестивыми. Почему я это вам считаю? Что падут подле тебя 1000 и 10 000. 3 человека приходили сюда, быстренько. 3 человека, бегом. Скажем, этот верующий, у него крест в груди. Написано, если ты верующий, ты будешь стоять на слове таким образом. Возле тебя налоговые и эти рэкеты разрушают все другие бизнесменов. Или все других, это самое, я не знаю, что. Любое разрушение, меч, войны идут. И ты говоришь, уже разрушили одного, он не верующий, все, лежит, бизнеса нет. И второй после тебя тоже рухнулся. И третий после тебя упало. Твой разум и дьявол начнет тебе говорить, ты следующий. Посмотри на этого, они убили его. Посмотри на другого, они уничтожили его. Посмотри на третьего, они победили его. Кто ты такой? Ты слабее, и все равно их уничтожили. Как ты уйдешь? Ты скажешь, вот как я уйду, написано. Он избавит меня на войне от меча, от силы меча. Он избавит меня от опустошения. Библия говорит, что падут подле тебя 1000. Пускай их будет 1000, кого они уже разрушили. Пускай будет 1000 фирм, которые уже закрыли. Пускай будет 10 000. Но Библия говорит, что не приблизится к тебе. Ушами твоими будешь смотреть. Ты будешь смотреть и будешь стоять. Это реальность, когда мы живем Словом. Падут подле тебя 1000, и 10 000 одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими и видя возмездие нечестивым. Ты просто скажи, Господь, я только буду смотреть. Как другие падают. Я только буду слушать по новости. Но со мной это не случится. Иов, опять обратно Иова, 5 глава, 21 стих. От бича языка укроешь себя и не убоишься опустошения, когда она придет. Мне нравится, как на английском здесь написано. По-моему, на украинском тоже правильно будет. Здесь написано так. От бича языка укроет. Не укроешь сам. А там же продолжение, даже по смыслу не складывается. То есть укроет. Он укроет. От бича языка укроет тебя. Не себя здесь написано в оригинале, а от тебя. Укроет тебя от бича языка. И не убоишься опустошения, когда она придет. Ты можешь стоять на это тоже. Потому что есть бич, который идет от языка. Словесный биша. Словесные разрушения. Есть опустошение, которое через слово идет. Кто из вас читали то, что пишут о нас? Обо мне. Я стал героем газетчиков. Вы читали, и все равно вы пришли сюда. Как это возможно? Цель этой статьи в том, что когда люди прочитают эту статью, чтобы у них ненависть появилась, и чтобы они бросили такую церковь, и чтобы вообще они начали плевать грязью. Но посмотрите, что Бог делает из-за обетования Бога. Когда я шел сюда сегодня, Бог мне сказал, зал будет полный настолько, что люди будут стоять. И я плакал внутри себя. Я сказал, Боже мой, как это возможно? Если по своему разуму судить,
Ja jidaju vidi vzale, moja bi tolika 10 sabe vernik. Členom. Ili tolika 25 maksimum sami vernik. Ja благодарю, я закрушался в духе. Я говорю, Боже мой, несмотря на бича языков, несмотря на бича дьявольские, опустошение языков, но клеветы и грязи, Бог притягивает больше людей к себе. И на второе служение будет забитый тот же зал. Ты можешь укрыться под обетование Божьим. Ты можешь укрыться, когда кажется людям, что негде укрываться. Ты можешь укрыться, когда все говорят плохо о тебе, когда разрушают тебя словесно, когда лжи разносятся про тебя. Ты можешь иметь место безопасности в твоем Боге, в твоем Господе. Бог не просто так дает нам Библию. Бог не просто там дает нам слово, но чтобы мы могли взять слово как свое вооружение. Библия говорит нам, что 80 больше всего меч слова. Слово есть меч. Защити себя словом. Братья и сестры, есть бич от языка, от слов. Иногда слова разрушают быстрее меча. Иногда слухи, грязи, всякие клеветы больше разрушают, чем бомбы атомные. Но ты можешь быть спасен от таких клеветей. Ты можешь быть спасен от такого бича словесного, если ты будешь укрыться под Словом Божьим. Прими Слово, как твоя защита. Прими Слово, как твоя крепость, как твоя башня. И Он тебя избавит. 22 стих. Там написано, 21 стих. От бича языка укроет тебя. И не убоишься опустошения. Не убоишься разрушения. Не убоишься уничтожение. Братья и сестры, и когда ты знаешь твоего Бога, когда ты в хорошем отношении с Ним, когда ты скрываешься под Его словом каждый день по Его кровью и благодатью, опустошение, то, что опустошает других, ты будешь смотреть, и у тебя не будет страха. Братья и сестры, многие из нас вы не имеете малейшего понятия, кто выступает против меня как личность. Вы не имеете малейшего понятия. Но все равно у меня нет повода для беспокойства. Я знаю, что они слушают меня сейчас. Будь здоровы. Будьте здоровы. Потому что Слово говорит, не убоишься опустошения. Потому что пускай они опустеют все других. Я укрыт во Христе Иисусе. Я знаю, кого я уверовал. Вау. Бог хочет тебе дать твою безопасность через твое отношение с Ним, через близость с Ним, через Слово. 22 стих. Опустошению и голоду посмеешься. Это значит, что ты будешь смеяться над опустошением и голодом. Опустошение опустошает. И ты будешь знать, что они тебя не опустят. Будут нападать, они будут воевать против тебя, но в конце концов, даже если временно у них будет успех, в конце концов ты будешь смеяться последним. Если ты знаешь своего Бога, утвержден в Нем. Не все равно, какие досье сейчас пишут обо мне. Не все равно, какие статьи сейчас пишут. Время пройдет. Может быть 5 лет, может быть 10 лет, может быть 20 лет, может быть 100 лет.
budu pisać drugoje, to što jest prawda. Потому что ты не можешь убить истину. Ты можешь запрятать истину. Ты можешь временно уничтожить истину. Ты можешь временно, скрыть истину, но истина не уничтожается. Ты можешь разрезать истины в кусках, но каждая ее часть будет воскрешать: я истина, я истина, я истина. Ты можешь прятать истину, но она воскреснет рано или поздно. Поэтому не убойся опустошением. Ты можешь быть близкий к Богу настолько, что ты не будешь бояться перед опустошением. Перед разрушением ты будешь смеяться над разрушением. Я, который стою перед вами, я уже встречался с всяким опустошением, угрозой на Украине, с того, как я здесь. Всего лишь 4 года. Скоро будет 5. Я уже получил письмо от убийц, которые сказали, что готовьте себе цветы, венки для вашего пастора. Но я еще стою. Ты будешь смеяться над опустошением. Я уже получил письмо от националистов, от наркобизнеса. Но Библия говорит, ты будешь стоять и будешь смеяться над ними. Видит опустошение. Укоренись в Боге. И сейчас мы получаем бич от газетчиков, СБУ и так далее. Будь им здоровы. Будем только смеяться и радоваться во Христе Иисусе. Слава Господу. Опустошению и голоду посмеешься. Почему? Потому что ты знаешь своего Бога. Почему? Потому что ты укрыт во Христе. Почему? Потому что ты знаешь Слово. И звери земли не убоишься. Что такое звери земли? Звери земли — это не обязательно лев с Африки или слон с Индии. Звери земли обозначает жестокие люди. Это из земли. Есть звери в человеческих обличьях, которые ходят повсюду. Есть звери в человеческих костюмах. Есть звери в человеческих лицах. И Бог говорит, что ты не убоишься их. Потому что Библия говорит, что тебе не надо бояться тех, которые убьют тело и не смогут ничего делать душе. Лучше бояться тот, кто может убить тело и собрать душу в ад. Поэтому не бойся перед ничем, перед смертью. Максимум ты пойдешь на небо. Ты не умрешь все равно. Поэтому Библия об этом говорит: не бойся. Когда ты знаешь своего Бога, ты видишь, что нет смысла в том, чтобы бояться. Нет смысла в том, чтобы испугаться. Потому что есть Бог на небе, который за тебе, который за мной, который за меня, который не против меня. И все под Богом ходят, даже звери земли. Все ходят под Богом. Это значит, что в любое время Бог может привести твоих врагов к ответственности. Так что уповайся на твоего Бога. Может быть, они тебя бьют сейчас, и тебе больно. Найди твое утешение в Боге. Но откажись бояться их. Откажись и расти в Боге до такой степени, когда ты будешь смеяться над ними. Они бьют тебя, ты смеешься над ними. Они становятся еще злее. Раздраженные. Бьют тебя, ты еще смеешься. Потому что радость Господа твоя крепость. Аминь. Аллилуйя. Мы можем приблизиться к Богу настолько и смеяться, чтобы смеяться над опустошением. А звери земные, они нам не угрозы. Мы под кровью всемогущего Бога. Ибо с камнями полевыми у тебя союз. И звери полевые в мире с тобою. О чем речь? Тут речь идет о том, что даже потом камни полевые и так далее, и ты союз с ними,
звери половые и так далее. О чем речь? Камни и так далее. Это речь идет, это символ естественной катастрофы или природные явления, природные стихии, бедствия. Бедствия, стихии. Знаете, бедствия и стихии могут случиться неожиданно, с кем угодно, поэтому они стихии, поэтому они бедствия. Но ты можешь приблизиться к Богу, и ты можешь стоять на Слове Божьем и утвердить это, что бедствие не будет твоим жилищем. Библия говорит, что ты будешь в мире с этими стихиями, бедствиями и естественными стихиями, природными явлениями. Ты будешь в мире с ним. Ты можешь брать свою Библию однажды и идти к Богу. Говорит, Господь, я вижу, что сейчас все люди боятся холеры. Или, землетрясение разрушает все дома здесь. Господь, я прошу тебя, во имя Иисуса, ты сказал, что я буду в мире с камнями полевыми. Я буду в мире с зверями полевыми. Я буду в мире с естественными катастрофами. Господь, я молюсь, чтобы они узнали мой дом. Чтобы они обошли мое жилище. Чтобы они мимо меня прошли. У меня много свидетельств по этому поводу. Много свидетельств. У меня нет времени, я бы рассказывал. Когда землетрясения разрушают все дома, и номер 5, и номер 7 рядом. 5-й дом разрушен, и 9-й дом разрушен. И после, впереди, сзади разрушен. Но там, где христианин, который знает свою власть, стоит. Другие христиане, их тоже дома разрушились, потому что они не стояли на слово. Но человек, который стоял на слове, и вышел, и выглядывал через двери, через окно, и говорил, я проговариваю тебе землетрясение во имя Иисуса. Стихиям, бедствиям. Именем Иисуса. Библия говорит, я буду в мире. Я устанавливаю, что не прикоснется к моим жилищам. И так и будет. Или когда на море корабли тонут, все должны были умереть. Но Бог сверхъестественно, те, которые знают свое слово, его слово, которые знают их право во Христе Иисусе, их наследие во Христе Иисусе, они получают победу. Аминь. Псалом 2:4. Начнем, наверное, с 1 стиха. Второй Псалом, 1 стиха. Зачем метутся народы, и племена замышляют тщетное? Восстают цари земные, и князья совершаются вместе против Господа и против помазанника его. Они совершаются вместе против помазанника. То есть вас знает, что то, что человек делает против помазанника, он делает против Господа. То, что человек делает наоборот для помазанника, он делает для кого? Поэтому написано, что если ты совершаешься или делаешь какое-то дело, написано, что люди восстают из цари земные, власти имеющие земные, восстают на Господа и совершаются против помазанника его. И они говорят себе, растолкнем узы их и свергнем в себе оковы их. Живущий на небесах посмеется. Господь поругается им. Бог, когда Он видит, что люди собираются против Него, совершаются против Него, и они делают что-то против Него, что Он делает? Он смеется. Господь посмеется над ним. Ты можешь занять позицию Бога. И говорить, Господь, я верю Тебе, и смеяться над Твоим опустошением. Аминь. Давайте вернемся к Иову. 24 стих. И узнаешь, что шатер твой безопасности, и будешь смотреть за домом твоим, и не согрешишь. Я уже вам сказал, что там и узнаешь, что шатер твой безопасности, и будешь смотреть за домом твоим, и не согрешишь. Когда ты во Христе Иисусе уверен в Боге, ходишь с Богом, Библия говорит,
Твой дом, шатор, это как твой дом. Или твое место обитания. Будет где? Что? Во что? Безопасности. Есть безопасность в Боге. Скажи твоему соседу, есть безопасность в Боге. Есть безопасность в Боге. И ты будешь смотреть за домом твоим и не согрешишь. Даже есть безопасность от греха. Как это ни странно. Можно стоять в Боге. И знаете, все мы грешим время от времени. Совершаем ошибки. Но время от времени я принимаю это. И я осознаю, что можно жить, не грешая. Ни в слове, ни в поступке. Если ты будешь укрыться под Богом, Бог может тебя ввести, чтобы ты даже жил над грехом. Поэтому написано, и не согрешишь. Давайте откроем это Псалом еще раз. 58 Псалом. 58. 9, 10 стихи. Но ты, Господи, посмеешься над ними, ты посрами все народы, сила у них, но я к тебе прибегаю, ибо Бог запустник мой, заступник мой. Бог мой, милующий меня, предварит меня. Бог даст мне смотреть на врагов моих. Он даст мне смотреть на врагов моих. И ничего не поделать. Псалом 91. Вернее, 90 еще раз. 90 Псалом, 9-10 стихи. Ибо ты сказал, Господь упование мое, все вечного избрал ты прибежищем твоим, не приклушится к тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему. Почему не приблизится к тебе язва, и почему зло не приклушится к тебе? Потому что ты сказал, Господь упование мое, все вечного избрал ты прибежищем твоим. Пускай твоя крыша будет Бог. Избери его и уповайся на него, и он тебя избавит. Давайте быстренько закончим. Иов, 5 глава, 5, 25-26 стихи. И увидишь, что семя твое многочисленно, и отрасли твои, как трава на земле. Братья и сестры, ты можешь стоять за твоих детей. Ты можешь построить ограду возле своих детей. Ты можешь требовать, чтобы дьявол не приблизился к твоим детям. И ты можешь установить, что твои дети не будут какими-то хулиганами и беспорядочными алкоголиками или проститутками. Ты можешь стоять против этих явлений. И говорить, Господь, во имя Иисуса, я молюсь и ходатайствую, чтобы моя семья была многочисленная. Благословение. Это что значит многочисленное? Это не просто значит количество. Это значит, они будут приносить благословение, размножение, умножение, плод и отрасль твои тоже. Это, конечно, легче, если эти дети до 18 лет. Тогда ты можешь за них, еще несовершеннолетний, ты можешь очень быстро в духовном мире влиять на то, что есть. Но когда у них уже своя воля, когда меньше, тем лучше. Потому что они еще под тобой. В духовном мире, то физически, ты можешь молиться, стоять за них. Но даже если их уже по 70 лет, твои дети, или по 50, или по 30, или по 20, ты все равно можешь стоять за них, молитвой. И говорит, Господь, мои дети будут служить тебе. Мои дети не будут источником слезы для меня. Мои дети будут источником только радости. Именем Иисуса. Иногда я подхожу к моему новорожденному сыну. Я говорю, во имя Иисуса Христа, ты не заставишь нас плакать. Это не будет. Я ограждаю и убираю это. Я вижу его не сейчас, когда нет проблем. Я вижу его, когда ему будет 15 лет, 16 лет, 18 лет. Подростки, когда они хотят бить как все на улице. Поэтому я уже
Устроил ему эти подростковые, как это мы говорим, такой временный переходной период. Я уже это устраиваю для него. Именем Иисуса. Что он будет делать в это время. Ты можешь стоять тоже сейчас и восстановить некоторые вещи для твоих детей. Даже если они уже ушли из дома, даже если они тебя не слушаются, даже если они тебя с тобой ругаются, ты можешь в духовном мире все равно стоять. Они колятся, они пьют где-то, но ты стоишь в духовном мире. Ты молишься, ты провозглашаешь. Хочет, не хочет, дьявол, он опустит их. Даже если это будет после своей смерти. Все равно, то, что ты уже постановил, так и будет. То, что ты постановил, то будет. Ты скажешь, мои дети будут служить Господу. Даже если я умру, они все равно будут служить Господу. Потому что Бог уже услышал мою молитву. 26 стих. Войдешь в гроб в зрелости, как укладываются снопы пшеницы в свое время. Библия говорит о том, что ты будешь умереть не вовремя, как это? Зрелости. То есть ты не умрешь преждевременно, или как? Да? Скоропостижно. Ты не умрешь скоропостижно, преждевременно. Но многие люди умирают преждевременно все равно, особенно христиане. Мало христиан умирают преждевременно в нашей церкви. С тех пор, как эта церковь существует, я могу в одной пальце считать, сколько людей уже умерли. Они не умирают, они доживают. Но есть некоторые, которые умирают. Либо в свое время, но я для некоторых из них молился. Бог мне сказал, я их собираю. Им было по 55, 57 или что-то такое. Я сказал, Господь, исцели их. Они хорошие люди. Бог мне сказал, я молился, я питался, я делал то, что я мог. Бог мне сказал, хорошо, что ты молился, но я хочу их собрать. Их время пришло. Я удивился. В Библии написано, что длин наши 70 лет. Каждый верующий имеет право дожить до 70 лет. Но есть иногда, Бог говорит, что время человека иногда раньше. Что поделаешь? Если он тебя наметит пораньше, исключение бывает. Но, как правило, ты можешь стоять на слове. И говоришь, что Господь, как минимум, я доживу до 70. Или 80. Это то, что Библия говорит. Написано в Псалом 89, по-моему. 89. Что ты можешь дожить до 70 лет. Ты можешь дожить до 80. Остальные, конечно, по твоему желанию. Я не хочу, наверное, больше. Зачем? Пишу домой после 70. Я начну уже молиться, что Господь соберет. Пускай мои дети продолжают. 89 Псалом. Все дни наши, 10 стих, 89, 10. Дни лет наши 70 лет. А при Божьей крепости 80 лет. При Божьей крепости, если Бог дает тебе Божьей силы, ты можешь дать дожить до 80. Так что скажи, когда твой муж или твои родственники говорят тебе, ты такой больная такая, ты, наверное, уже скоро умрешь. Готов себе гроб. Нет, я не буду готовить какой-то гроб. Я не умру, я буду жить и славить Господа. Я не умру, я буду прославить Господа. Это то, что Псалом говорит, Исаия. Этот народ сотворил я, чтобы возвещать славу мою. Я сотворен, чтобы жить и возвещать славу Господа. Поэтому, когда иногда бывает так, что мысли нападают на нас, когда мы больные, Господь, я все, готов умереть. Наверное, я умру, наверное, мои дни уже... Нет, 70 лет. Потом я буду готов идти домой. Конечно, ты должен быть готов идти домой в любое время, как я. Потому что там лучше. Но, потому что здесь есть работы, которые нужно делать для Господа. Давайте хотя бы доживем до 70. После этого, тогда
как мы хотим. Мы тогда решим. Но дьявол не должен тебя заставить уйти преждевременно. Он не имеет права. Аминь. Давайте склоним нашу голову. Бог хочет делать тебе, чтобы ты смеялся над твоим опустошением. Открой это место, откройте, пожалуйста, эту Библию, это место, Иов, 5 главу, все. Откройте, и мы будем молиться по них. 20 стиха, молись, давайте будем молиться, что Господь, во время голода ты будешь избавлять меня. Во время духовной голода я не умру, ты избавишь меня от смерти. Во время семейный голод, Господь, ты меня избавишь от смерти. Семьи, ты меня избавишь от духа, от материальной смерти. Именем Иисуса Христа, во время недостатка, я получу твое избавление. Твое избавление для меня, Господь. Во время голода, здоровой, Господь, я не умру, ты избавишь меня. Во имя Иисуса, молись, чтобы Господь избавил тебя от голода. Ты стоишь там на это, что Господь, ты меня избавишь. На войне, Господь, ты меня избавишь. На войне с преступниками, на войне с мафией, на войне с некоторыми государственными неправильными органами. Господь, во имя Иисуса, ты меня избавишь. Ты меня избавишь от меча их. Продолжаем молиться. Возьми эти стихи по одному, эти фразы по одному. И говорю, Господь, так будет моя жизнь. От бища языка ты укроешь меня, Господь. Никакие языки, никакие клеветы меня не уничтожат. Не будут иметь влияние надо мной. Во имя Иисуса, они не повредят меня. Шама, Сама, Курому, Ситая, Муретаянду. Скажи Господу, Господь, твоей силой. Именем Иисуса, я буду смеяться над опустошением. Я буду смеяться над голодом. Потому что твой Бог смеется над опустошением. Он не боится от опустошения. Он не испугается опустошения. Он смеется над ним. Во имя Иисуса. Возьми дальше. От стихийных бедствий Бог тебя избавит. Скажи, Господи, я буду в мире с бедствиями, стихийными, разрушениями и так далее. Ничего не приблизится ко мне. Они будут обходить меня во имя Иисуса. И установить, что твой дом будет в безопасности. Твоя семья будет в безопасности. Твои дети в безопасности. Твоя супруга и супруг в безопасности. Написано, шатор твой будет в безопасности и не будет грешить. Ты не будешь грешить. Безопасность от греха. Безопасность в доме. Молись за твоих детей. Что твои дети принесут только благословение, не проклятие. Многочисленное благословение. И что ты не умрешь преждевременно. Твои дети не умрут преждевременно. Все в зрелости войди в гроб. Ты хочешь утвердить нас так сильно, чтобы мы смеялись над опустошением и голодом. Именем Иисуса, я молюсь, чтобы ты дал нам откровением твоей силы, откровение твоей безопасности. Каждому из нас, насколько явно, насколько сильно, насколько четко, чтобы мы были укрытыми под кровью всемогущего во имя Иисуса. Именем Иисуса, именем Иисуса, именем Иисуса. Я, Господь, провозглашаю защиту Твою, охрану Твою. О, Господь, чтобы всем членам этой церкви, всем прихожанам этой церкви, во имя Иисуса, я молюсь, чтобы они были укрытыми Тобою. И чтобы они стояли над разрушениями, над опустошениями, над угрозами. И чтобы были в места и позиции, чтобы смеяться над такими разрушениями. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Аплодисменты Иисусу.